На Території школи розгорнули дев'ять локацій, де майбутні випускники мали змогу ознайомитися зі зброєю та технікою, яку використовують нацгвардійці. Шо, такі громадки? І спортзалу чути звук безпілотника. Це боєць Михайло, що повернувся з фронту, навчає підлітків керувати дроном. Дрони, вони зараз відіграють дуже велику роль, тому що дрони це очі війни. І ви е, не зможете навіть за... Е, е, наших піхотинців на позиції заводити усе робиться дронами зараз. Оце порядку зад, але так плавно там не резко, просто вперед. Заняття відвідали майже 300 випускників Лукачівщини. Нацгвардійці сподіваються, що їм вдалося зацікавити школярів, надати їм базові знання, а комусь можливо і допомогти з вибором майбутньої професії. Мар'яна Мартин Юрій Ковалюк, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини. Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Далі новини Олександр Просяник розкаже про головні події станом на тепер. А Олександр Васильченко буде з вами наступного годину марафону. Ще побачимось. Тамар без пилотов молния. и в целом, жилые кварталы, инфраструктура, малый бизнес. масштабы уничтожения в городе можно сравнить, клятва, что с первыми днями войны. Светлана Шикара расскажет вот о себе больше. Харкин, 20-х взбоев на световом шостого... повороте. Ваш животное заслуживает лучшего для своего здоровья. avec l'assurance bulle bleue, gagner en sérénité en lui offrant une véritable bulle de protection. Créée par des vétérinaires, notre assurance santé animale rend Тиждень тому, коли на Харків летіло одразу 10 ракет і півтора десятка шахетів, містяни кажуть, відчули своєрідний дежавю. Бігали, я не знаю. Бігали, не знаю. Я шукала три стіни, бігала всю ніч. Шахеди летіли і взагалі жахіття, як початок війни, ось так само було. Кількість ударів по Харкову останніми тижнями зростає. У Виплату у четвертого траншу макрофінансової допомоги здійснила Єврокомісія. У Брюсселі відзначили, що це символічно збіглося з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом макрофінансова допомога становить більше 18 мільярдів євро і є внеском Євросоюзу у ініціативу Великої Сімки, що загалом має на меті надати Україні майже 45 мільярдів євро фінансової підтримки. На півночі та північному заході Індії не діють два десятки аеропортів. Обмеження буде чинним до ранку суботи, заявили в індійському уряді. Це відбувається на тлі військових ударів Індії поблизу кордону з Пакистаном. Напередодні вночі індія розпочала військову операцію Сіндур. У відповідь на теракт два тижні тому, коли загинули понад два десятки туристів, сторони обмінялися ударами з обох боків, є жертва серед мирного населення. Пакистан заявляє про збиття п'ятьох індійських літаків. Нью-Делі цього не підтверджує. Туреччина готова зробити все можливе, щоб запобігти подальшій ескалації між Пакистаном та Індією. Про це заявив Гарадже Бердоган під час телефонної розмови з пакистанським прем'єром Шабхазом Шаріфом. Турецький президент заявив про свою солідарність з Пакистаном та пакистанцями, а також схвально висловився щодо пропозиції Слово про міжнародне розслідування нападу у Джаму і Кашмір.

перехрестя в якому розмістили переселенців, раніше належало в Хриворійському дівничному бачу на, на Прихисток При Тут вже знайшли два десятки родин, більшість із Покровського району. Для них е термін проживання не ограничений. Люди, хто знаходить собі житло, хто облюбував це місце, е люди забезпечені цих. Є на туалетні кімнати, є їдальні, забезпечені електроплитами, холодильниками. Ми все, що бажають, все, що ми стараємося ну, і придбати. Зараз у соціальному гуртожитку тривають ремонти. За місяць їх планують завершити, щоб прийняти ще родини, яким ніде жити через російську агресію. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Швора. подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини. День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Рівному відзначили хвилиною мовчання покладанням квітів та молитвою за Україну. Містяни зібралися у центрі на Майдані Незалежності. За понад три роки повномасштабного вторгнення він став традиційним місцем прощання із полеглими бійцями. Там встановлені портрети героїв. Тож пом'янули загиблих обох воїн і нагадали, що боротьба триває, а українці й далі б'ються за свою свободу. Цього дня рівняни також принесли живі квіти до пам'ятника Тарасу Ми Маємо вшановувати пам'ять наших героїв. Це та війна, яка безпосередньо є сьогодні. І також не маємо забувати за Другу світову війну, які, на жаль, теж. Не было закатывание и расстроение, потому что мы в борьбе с коммунизмом и с нацизмом. В мы боролись с нацизмом, сегодня мы боремся с расизмом и Зачем вообще думать, что могло бы быть, если бы? Потому что эта история с ТАМПом, она должна стать для Путина очень хорошим уроком, что кто-то другой тоже может воспользоваться его инструментами. Исправно и также его унизит, как он пытается унижать других. Ну, это вряд ли троллинг со стороны Трампа, это просто часть его автомобиля. Не да. Да, да. да, но он, он, он не настолько, он не вот, просто считает, что все что обозначено, помимо вот американского достижения, оно должно быть помечено, что оно не помечено. Он умеет, я думаю, он является явным образчиком американским, победителя, а победителем да, для лучших примеров, поэтому я это сделаю. Вот. А в реальности мы должны честно сказать, прямо сказать, что Москва незаслуженно, необоснованно приватизирует всю идею победы во Второй мировой войне. Необоснованно. Да. Необоснованно. Да. Почему? Потому что правды о войне именно Россия как наследница советского режима, так и не сказала. А где? Правда о том, что война началась двумя странами и их руководством, Сталином и Гитлером в 1939 году. Они вместе ее затеяли, эту Вторую мировую войну, набав на Польшу и так далее. А что же не сказать? Нет, это, конечно, наоборот, они стали отказываться от этого. В 1990-е годы, как вы помните, об этом говорили И о 1939 году И о том, что были оккупированы Балтийские страны И что это было результатом протокола Молотова и Риббентропа И показали эти протоколы, наконец -то. И оказалось, что этот факт нападения Это было не для того, чтобы оттянуть Время войны и лучания Чтобы начать эту войну вместе слушайте, а Когда Путин на встрече Лукашенко Рассказывает об обороне Минска никогда не, не было, ну, не могли забронять Киев. Киев это нацистское логово, как известно. Так что все это отвратительно полностью. И я вот недавно видел репортаж какой-то случайно на ютюбе на одном из российских телеканалов, где рассказывалось, что вот где-то там на западе распространяет то ли российское посольство, то ли российское Россотрудничество. Фильм «Неизвестная война», который был снят перед Великой победы. Да, известная такая американская история. Американская да, американская суда сидит с Бертом в роли ведущего. Бертом Ланкастер ведущий. Да, да, и вот, вот, говорю. чтобы на Западе знали правду о войне. Так ведь дело же в том, что это был первый фильм, я, я его смотрел ребенком, поэтому я его... Помню. А я его очень много раз смотрел ребенком. Да. И там четко объяснялось, как союзники помогали Советскому Союзу. Да ведь были специальные серии про эти конвои, про эту помощь. И вот мне интересно, может они его у себя показывают для начала? Чего им на Западе было? Сейчас это уже враждебное кино. Они сейчас Конечно. Сказать. То есть они его на Западе распространяют, а у себя открывают. И это Нет. тоже говорит о многом, понимаете? Да, в этом фильме вполне реалистично показаны все эти битвы, которые вела да. и Красная да, Армия, это, это понятно. Скрыт. Но по в самом деле вела, никто же да, в этом не сомневает. Но они же всегда скрывали ту грандиозную помощь, которую они получили от западных да, союзников. Нет, ну и э, искажалось вообще сам смысл Открытие второго фронта, слушайте, после его открытия война продлилась полгода и не закончилась. Трудно его открытие. Как они специально сняли 17 ноября весны, чтобы рассказать, как союзники с конференцией второго фронта подводили? Ну конечно. Ведь это же был сакральный фильм для советского зрителя. И люди... А там же был 25-й кадр. Американцы ведут переговоры с гитлеровцами, чтобы не открывать второй фронт. Да и вообще он не так нам и нужен, это да, второй фронт. Нам нужно, чтобы Штирлиц вообще обманул Гиммлера, Бормана, и Гавиллера. Вот это и есть победа. А что-то второй фронт? И там в документальных фильмах, в кадрах вообще не было действия Союза. Нужно от него только одно на самом деле. Больше ничего ничего Трампу не нужно. Пока не требуется, вообще прекращение огня. Если он с этим прекращением огня не соглашается а Украина все время говорит, а да, мы готовы, нам не нужно на три дня, вот мы готовы хоть с завтрашнего дня. Мы поддерживаем Трампа, вот мы готовы с завтрашнего дня объявить перемирие. Почему на три дня? Давай на 30. А он говорит, а как это контролировать? Никакого смысла нет. Это не проконтролируешь, а на три дня проконтролируешь. Ну, а ты, конечно, на три, на три очень проконтролируешь. Ну вот, нам же его никто не будет соблюдать. Это же наверное. Об этом-то и идет речь. Поворот. Так вот, в этом смысле, конечно. Безумие, конечно. Ну, они же все время об этом говорят. Они же говорят, что это и есть условия прекращения огня, не мира. Мы готовы прекратить огонь. Но для этого украинская армия должна покинуть Донецкую, Луганскую, Херсонскую Запорожскую область раз уж, извините, мы их записали в своей конституции. Да? Mm -hmm. Это тоже может быть. Тут вопрос в том, что вот вы считаете, что они думают, что они возьмут что-то путем военных действий, а на самом деле они могут считать, что они добьются не путем военных действий, а путем дипломатического давления. Они добьются того, что украинскому обществу будет все равно в их понимании. А американцы вы говорить украинцам, вы же хотите мира. но вот будет вам мир. И это такой вариант, как понимаете, для, для Путина очень неплохой, потому что это история студентов, когда враждебная армия выходит на новые территории, которые не имеют э, партификационной защиты. Понимаете, что административные границы этих четырех областей, это не линия разграничения войск. И что даже вопрос не в том, что мы теряем территорию, а в том, что мы переходим на незащищенные позиции, к тому же, помимо потери территории, это выход на позиции, которую нужно будет еще дополнительно защищать. И этого нужно время, которого может у украинской армии не быть. Но это, собственно, ровно то, что произошло в Чехословакии в 1938-1939 годах. И приводит к ее исчезновению. И вот это может быть, на самом деле, план. Ну и, собственно, сам по себе, правый берег, и западный берег, проект берег, и вот сейчас, захвати переплате через метр, да, а как ты его получаешь в случае административных границ вообще правобережную? Сейчас да, просто... И все, и добровольно, без, без, без всего, просто берешь все. Конечно, ради такого стоит, значит, упираться. Uh -huh. а, ну, хорошо, а, значит, а, ну, ближе уже к концу, потому что мы уже 45 почти минут в эфире, а, все-таки а, для нас имеет значение... Модели, которые российская армия Пытается Чудо-оружие Победы Ну этот удар, безусловно Удар между поясом по Российской по области более элитный Частям, которые Должны будут принимать участие в параде Победы Естественно Их э, моральный подворот Состояние самолетов Не уточняется Но, по всей видимости, могло быть Нанесено поражение так же по тем самолетам, которые должны были участвовать в параде В любом случае это важный, важно, блестящий и очень символический результат Тем временем на фоне непрекращающегося налета дронов на российские регионы 9 мая, сегодня возник, по сути, коллапс в российской авиационной системе западного, западных регионов, которые затронули свыше 350 рейсов. Сообщается о том, что из-за этого массового вводился план ковер. Э, задержали рейсы, в частности, Кукова, Шереметьево, Минвода, Уфа, Пермь, Саратов, Казань. Э, всего в аэропортах России застряло менее 60 Тысяч пассажиров. И проблема нарастает как снежный ком. По всей видимости, в ближайшее время также будет увеличиваться количество отгруженных рейсов и застрявших пассажиров, тем более что это происходит на фоне прилета иностранных и общественных которые добраться По состоянию сейчас сообщается, о том, что Фица не пропустила через воздушное пространство в истории, он был вынужден вернуться назад, естественно, плюясь и матерясь. Очень сильно он хочет прилететь. А вот э, президент Азербайджана Хам Алиев отменил в последнюю э, минуту свой визит в Москву, который был ранее согласован. Официальная причина названа участие в церемониях, посвященных первому президенту Азербайджана Гейдару Алиеву. Э, как пишут об этом азербайджанские паблики, я прочитал. Основная причина – это нерешенная проблема двусторонних отношений. Напомню, был, по сути, «Был, э, едва поврежден, поврежден а, самолет азербайджанских авиалитов при заходе в аэропорт Грозный, и российская сторона не дала ни посадки, подвигая жизнь пассажиров и экипажа опасности. Погибло несколько десятков людей на борту, пилотам удалось чудом посадить самолет ценой собственной жизни. И э, это первая причина, а вторая заключается в том, что лидер Азербайджана не хочет стоять на одной трибуне с главами самопровозглашенных республик. Речь идет об оккупированных частях Грузии, Южной Осетии и Абхазии. Ну, в принципе, логичное, взвешенное, правильное решение азербайджанской власти проигнорировать это мероприятие. И Ильхам Алиев может себе это позволить, э, имея достаточно большой вес сегодня в регионе и пользуясь поддержкой своих союзников. Собственно говоря, что Азербайджан уже неоднократно и демонстрировал. И этому примеру, соответственно, следовало бы последовать и другим лидерам, в частности, премьер-министру Армении Никола Пашиняна, который к стыду армянского народа собирается прилететь в Москву. Непонятно, долетит или нет, я не видел пока информации, но, по всей видимости, долетит таки, несмотря на то, что он недавно э, обещал развернуть Армению в сторону Европы и даже э, начал переговоры о безвизовом режиме с Европейским Союзом и хочет получить статус кандидата в члены ЕС, который ранее Еврокомиссия определила для Украины и Молдовы. Но этот поворот, собственно говоря, показывает его слабость и уязвимость. Тем временем вице-президент Джей Дьявенс, длительное время критиковавший Украину и президента Зеленского, выступая на Мюнхенской встрече лидеров в Вашингтоне, неожиданно заявил о том, что администрация Трампа считает завышенными требования Кремля на переговорах о прекращении войны в Украине. Я бы не сказал заявил Вэнс, что россияне не заинтересованы в поиске решения. Но в настоящий момент они просят определенный набор. Поступков. Мы считаем, что они просят слишком много. Цитирует Вэнса издание The Hill. В то же время Вэнс неожиданно похвалил, готовность Украины прокинул, 30 на 30-дневное прекращение огня. Однако последовало на то, что эта инициатива не поддержана была Кремлем. Что с Вэнсом происходит? Какое-то... Э, волшебные волшебный пендель, я не знаю, что с ним произошло, возможно. Да. он подействовало, но Венс прямо перерождается на нашем глазах. Кроме того, он заявил о том, что Вашингтон не хотят, чтобы украинцы и россияне договорились об основных принципах, чтобы сесть за стол переговоров. И высказался в том ключе, что Вашингтон хочет.